нашли ту самую одну песню, которую мы сможем спеть хорошо. Ее исполняет испанский певец по имени Эль Мудо. Вот она. Вы не прошли ни одной аттестации. Ваш IQ равен 15. В любом караоке в 4 утра можно услышать эти слова. Поймете вы суть, если вдруг начнете тонуть. Этот мотив любит народ, даже прораб на стройке орет. Вы эту песню до этого знали, слышали вы ее на вокзале? А я извиняюсь, кроме вас здесь есть что-нибудь сладкое вообще? У нас? Кроме, ну, кроме вас двоих, есть что-нибудь сладкое здесь? Не знаю. Как ходят девушки в GTA? Че, может, леща дать? Оно безалкогольное. Ну и что, я по-другому говорю. Леща может дать вам? Воду. Ну, вспоминайте. Давно леща получали? В смысле? Леща, леща, говорю, к пиву. Ай! К пиву, говорю, будь. Извини, я просто загруженный, спасибо большое. Я прям видали, как я вам под пиво сразу. Конечно, спасибо. Пукнуть незаметно. Во-первых, чуть-чуть. Пукнули где-то процентов на 20, хотя хочется пердануть на 100. Нельзя так рисковать, терпите. Сначала надо пердануть на 5-10%. Перданули на 5-10%, выпустили так вот так. Чувствуете так? Нормально, незаметно. Все в порядке. Можете еще поддать, да, 20-30. И потихонечку, спокойненько рас... Мы сидим и едим шаурму. Улыбнись нам, улыбнись. Еще зубами. Ты как-нибудь повернись голову. Шаурма, а вот его съел.
Сколько должен зарабатывать ваш мужчина, чтобы вас обеспечить? Зачем мне обеспечивать? Я сама его обеспечу. Идите у сраку. Да вон парни сзади, Ира. Ну лежь ты сексуально, ты посмотри, бревно просто, а. Сексуально ли? Ах ты, ты посмотри, что. Ты блядище такое. Сексуально говорю. Ну ты как учила. Владимир Владимирович, у меня есть маленькая дочка. Недавно она меня спросила: папа, а кто такой Путин? Владимир Владимирович, как вы бы объяснили маленькому ребенку, кто такой президент? Это человек, который работает для того, чтобы ты была счастлива. Совет для всех, кто голодный. Вообще не думайте о еде. Особенно про шашлыки. Про помидорчики, огурчики свежие. Про горячий хлеб. Что-то мне не по себе. Андрей, что с вами? Да со мной все нормально. Просто я немножечко шалю.